Всем привет! Сегодня мы будем снимать про свечку костер. Нам понадобятся спички. Обычные спички, только не зажигалка. И понадобится пластилин. Можно сделать его любого цвета, конечно. Ладно, давайте. Вот. Ну, давайте возьмем белый, допустим, цвет. Давайте фиолетовый возьмем. Берем специальный инструмент и начинаем резать. Надеюсь, что этого будет достаточно. Я не мастер по пластилину. Давай, разрезайся. Подожди. И как-то можно разрезать этот наглый кусок. Дальше можно от него уже отцепить половинку. Максимум можно вот такую сделать. И катаем вот один кружочек. Сейчас вырежу. Теперь мы скатали кружочек и смотрите, что мы делаем. И должны его делать вот так. Смотрите, какая дырочка образовалась. Главное, а с другой стороны вообще ее не видно. Короче, должен получиться вот такой вот кружочек. Так он должен быть толстоватый. Все, выпрямим. И настало время колбасы. Сейчас будем катать обычную длинную колбаску до нашего свечевого костра. К сожалению, этого фиолетового не хватило, мне пришлось оторвать чуть маленький кусочек. Вот это мы кладем сюда. Вот это мы тоже сюда кладем. И делаем обычную колбаску. Должно получиться вот так вот. Сейчас дальше сделаем. Так, делаем вот так вот. И осталось только вставить по кругу свечи. И должны мы эти вставить свечки вот так. Тыкаем. И так далее. И у нас должна получиться, вот такая вот штукенция. А спички увидите, что будет в следующем ролике. Надо много не покатиться. Потому что мы ее подожжем. Посмотрим, как она будет выглядеть в огне. Так, мы продолжаем. Зажигаем. Зажигается. Все зажглась. Смотрите, как красиво. Давайте выключим свет. Просто кострище. Офигеть. Офигеть. Я не думал, что такой костер сильный будет. Просто офигеть. Офигеть. Я думал, что будет так себе, а оказалось супер круто.